Погода сегодня не к черту для злых и усталых мужчин. Набить бы кому-нибудь морду, да нет подходящих причин. А небо то дождь проливает, то снегом швыряет в лицо. Но так, господа, и бывает, наверное, перед концом. А в памяти спутались горько шрапнели в галицийских полях. От больничной серой койки до дом с мезонином в филях. И парк, где влюбленные пары скрывались в тени тополей, где часто с вином и гитарой гуляло собрание друзей. Какими мы были задиры, как смелы мы были в речах, как ловко сидели мундиры на узких мальчишьих плечах. А ныне мы, дьяволы, боги, не дрогнет сражений рука, клинок загоняя по стоки, ворущее тело врага. А впрочем, все то многословие, не ведали мы наперед, что будет еще при Азове и страшный ледовый поход. Не все одолеют дорогу, не всем улыбнется судьба, не все упокоятся с Богом на Сен-Женевьев-де-Буа. А ныне погода не к черту, холодный туман от реки, лишь теплая конская морда касается мокрой щеки. Спасибо.